Они вообще тебе рассказывали что-нибудь? У них фабрика была ткацкая. Работали там всей семьей. Братья и сестры. Снаряд попал в дом, когда они обедали. Сестер и брата убило. А их только на второй день из позавала достали. Ребята, это We need to see it. Oh, okay. Okay. После всего, что они тебе рассказали, ты все-таки вызвал наряд. Ну, а ты что предлагаешь? Я вообще-то ради них это сделал, а не ради себя. Ты упертый, как отец твой, один в один. Ты чего? Останови, пожалуйста, ерунду. Ты не психуй давай, ладно? Подушки сработают, смотри по сторонам, пожалуйста. Зачем? Где же султан таких дебилов берет, а? Вы что думаете, мне больше заняться нечем, 3 часа тут катаюсь? А если бы кто другой подобрал? Вот сама, спасибо. Забирайте. Иди сюда. Залезай. Я сейчас с тобой не закончу. За тебя полкарку роли. Она поимела. Обратно отведем на элеватор свой. Закроем пусть тут. Разбежимся, ты мне уже вот здесь. Ладно? Это они, смотри. Давай как звук. Ну что творишь ты? Куда? Живые! Живые! Бараны. Да, Силен. Силен. Алло, привет. Да, тебя слышать. Как это получилось? Ну хорошо. Допросили мы твоего бандита. Он говорит, еще 2 женщин везли. И я не видел. Да? А куда же они делись? Ты, может, он головой ударился. Ну, лучше он говорит.
У них в фуре еще 15 человек. Поедешь с нами? Зачем? Думаю, без меня справитесь. На выезд. Ну, твое дело. Is it your home? Она спрашивает, это ваш дом? Да, я там родилась. Yes. Егор, пойдем на секунду. Я тебя умоляю, сделай что-нибудь. Мария, скажи мне, пожалуйста, каким образом я переправлю их в Румынию? Я не знаю, ну, пожалуйста, ну придумай что-нибудь. Они должны уехать, и мы должны им помочь. Why did you leave? Почему вы уехали? Родители просто думали, что нам лучше жить на море. Может. We have always dreamed of the sea. Они тоже всегда хотели жить на море. I found a groom from the cross. Она нашла там жениха. I thought we'll move. Хотели переезжать. My father was against. Отец был против, But they agreed, of course. но потом согласился. David was so good. Да, его жениха зовут Давид, он очень хороший. He was a businessman from Iran. У него бизнес в Иране. Then the war started. And he was shot. Война началась, его застрелили. Самая первая ночь всегда перед рассветом. Все хорошо будет. It happens, you don't expect anything, but then... Was it the kill? Kill miss. Стражник премьера с понедельника в 20:00 на НТВ. Это негатив. Он не разбирается в кулинарии. Домашняя кухня, восточная и да на ходу или высокая кухня. Для капсульщик красив это белки, жиры, углеводы. Для улучшения переваривания пищи микрогранулы микротин с 3 видами ферментов могут помочь справляться с симптомами переедания. Микротин – тройная сила ферментов для улучшения пищеварения. Одноклассники представляют. Привет! Я Сергей Бурунов. Мои хобби – мотоцикл, бараня, диджей. Вот почему я стал ведущим первого хобби-шоу «Одноклассников». Вот кто ты люди. У вас тут удивительные люди, интересные хобби. Смотрите и угадывайте вместе со звездами увлечения героев. О, меня! Ну и хобби! Смотрите новое хобби-шоу с пользователями «Одноклассников» только на сайте ок.ру. Мои увлечения – это ок. У вас такое, что оплата онлайн. Что там?